дочка, ну, хлопец из Германии придала, она написала, я люблю Украину. Да, мы ее перекрашивали, она была в, в серебряном цвете. Номера да. это тоже Это он, принципе, специально заказывал. Хотелось бы, чтобы как можно больше людей участвовало по сбору средств. И вот практически там уже не хватает трех или четырех тысяч гривен. Вот. И следующий это сбор на реанимомобиль. Хотелось бы, чтобы он спасал жизни. то есть он нужен и в мирное время, и он нужен и, скажем так, и в военное время. Если он даже две-три жизни спасет, то это будет, как говорится, уже он себя купит. Просто еще хотелось фильма привести пример, когда фильм «Ликвидация», когда там такой момент, этот Уотсман э, говорит, ребята, говорит, не надо ждать свою поездку в Агры, чтобы не получилось так, как в Мариуполе, когда никому ничего не надо было, а когда жахнули под ними градами, сразу все схватили лопаты и спросили, где копать. Поэтому как бы надо заниматься сейчас теми людьми, которые защищают мирное сегодняшнее здесь. Мы здесь находимся, а они там, под тем же Мариуполем, сейчас они будут уходить на ротацию. И надо, чтобы они на чем-то ездили, чем-то вывозили раненых. Потому что от того, как будет спокойно там, так будет спокойно и здесь. А роль держави як ви оцінюєте? Ну роль держави оцінюю як. Поки ця держава збереться нам допомогти, в неї і своїх забот полон Тому краще, щоб ми громадою щось зробили, і це буде більш ефективно. Розумію, що вже всі в напруженому стані, що дуже багато. Зараз і тарифи повисились, і усе остальне, але від того, як, який буде мир чи війна, від того буде залежати все наше майбутнє. Вот Дави пожертви, як в гривнях, євро, доларах, да навіть польських злотах. Російських рублів не було.